Война шла на меня не стороной. Я жил одним дыханием со страной. Я под прямую попадал на водку, срывал пули с головы пилотку, и танк утюжил землю надо мной. А я живой, вставал из-под земли, отряхивался, снова шел в атаку. В разрывах, в грохоте, в пыли, злой и голодный, как собака, с душой раскаленной до бела, я шел, а ненависть вела. В то время, обездоленный войной, я жил одним дыханием со страной.